Татры. Какие они? Заснеженные с отвесными склонами и неподступными вершинами, или пологие с мягким климатом, журчащие ручьями и долинами? Какие они? Горы. Теплый январь в Закопане не сулил красивой погоды для походов. Но тем утром земля покрылась тонким слоем снега. День должен был быть ясным, и я решил, что надо выдвигаться в горы. И чем раньше, тем лучше, чтобы солнце не успело растопить тот, хоть и небольшой, но снежный покров, которого все ждали уже несколько дней. Ближайшая долина находилась в 3 километрах от нашего с семьей жилища. И это послужило хорошим поводом, чтобы не брать машину, а прогуляться по улицам поселка пешком. Достигнув долины, я обрадовался не только голубому небу и приятному шуму горной реки, но и малому количеству туристов на тропе. Ранний подъем оправдался, и всю дорогу до конечной точки я шел в относительной тишине и спокойствии, которые на обратном пути сменились гулом оживленного променада. Долина Костериска считается одной из самых больших и красивых долин в Татрах. Ее площадь около 35 квадратных километров, и кроме прекрасных горных пейзажей, отличительной особенностью долины является множество пещер, созданных природой. Зимой часть из них закрыта для посещения в целях безопасности, поэтому я ограничился стандартным маршрутом, который, впрочем, и без того был наполнен достопримечательностями, уникальными скальными образованиями, полянами, с которых открывались необыкновенные виды, аутентичными рукотворными постройками и, конечно, горными потоками. Каждый раз, когда ручей соприкасался с тропой, мне хотелось остановиться, сесть и просто смотреть на бесконечное течение воды. Вот только заснеженные и мокрые обочины не позволяли этого сделать, да и еды, чтобы перекусить, не было в моем рюкзаке. Поэтому я продолжал идти, преодолевая метр за метром, мостик за мостиком, понемногу поднимаясь в горную часть долины. Иногда тропу обступали скалы, иногда хвойный лес или просто холмы с поваленными деревьями. Время от времени появлялись также указатели, сообщающие о направлении и времени до других точек интереса. Я же придерживался зеленого маршрута, который должен был вывести меня к некой логической конечной точке, старому горному приюту. Чем глубже я заходил в горы, тем больше заснеженных вершин открывалось моему взору. Говорят, отсюда видно самую высокую гору западных Татр – Быстру. Тем временем солнце поднималось все выше, становилось теплее, а мой путь длиной почти 6 километров подходил к концу. Вскоре я увидел здание типичной закопянской архитектуры, окруженное красивыми елями и лавочками для отдыха. Указателей с бело-зелено-белым флажком дальше уже не было, а это означало, что передо мной тот самый приют – Хала Орнак.